Казакова. Рада приветствовать вас на своем канале Ольга Амур. Впереди нас с вами ожидают приятные предновогодние хлопоты. У меня праздник Нового года, наверное, как и у многих, ассоциируется с подарками, украшенной елкой и, конечно же, с не менее важным символом Нового года, популярным видом декора в наши дни и средством релаксации. Догадались, о чем я? Конечно же, о каминах. О том, как правильно выбрать камин, расскажу подробно в сегодняшнем выпуске. Погнали! Только посмотрите, ажиотаж уже реально начался, потому что камины уже упакованы и ждут своих владельцев. Это те камины, которые отправятся уже сегодня домой к будущим хозяевам. Выбор камина – занятие не из легких. Нужно знать, как он устроен, и определить, подойдет он вашему дому или нет. Помогать разбираться во всех тонкостях этого непростого дела мне будет главный специалист Краснодарского края по каминам с 12-летним опытом Владимир Соломин. Вов, привет! Скажи, пожалуйста, вот самое главное – это с чего нужно начинать выбор камина? Самое главное – это с того, что задать вопрос себе, а зачем он вам нужен, этот камин. То есть он тебе нужен в декоративных целях, чтобы просто там бегал огонек и как бы на этом все. Либо все-таки это будет отопительная какая-то интересная история, нежели есть такая еще штука, как все-таки настоящий огонь, там, где можно и руки погреть, и да, насладиться вот настоящим таким эффектом огня в квартире, там, не знаю, в офисе, где угодно. Значит, первое – это вопрос самому себе задаем. Хорошо, но я же вот, как и многие, да, как дилетант, почему мы именно к специалисту прибегаем в этом вопросе. Вот скажи, я, как и многие, наверное, сейчас вот ажиотаж такой предновогодний, да, и мне тоже хочется завернуться в плед, сесть в кресло-качалку, чтобы на заднем фоне был камин, там, взять кружку с чаем, и чтобы камин не просто был как декоративный, да, а чтобы от него какое-то вот тепло шло. Это какой должен быть камин в таком случае? На самом деле сейчас есть 3 вида каминов, которые можно в квартиру вписать. Ну, условно, так скажем, делятся на 3 вида. Это обычный электрический камин с обогревом, естественно, он может быть, зачастую с обогревом идет. Второй вид – это тоже электрокамин, но 3D камин. Это когда у нас заливается водичка и испаряется пар и подсвечивается. То есть это такой 3D-эффект. Огонь можно прямо руками потрогать, но не обожжешься. Продемонстрировать, потому что одно дело, когда это все рассказываешь, а другое, это когда хочется посмотреть. Конечно. Первый из каминов, который мы сегодня рассмотрим, это будет 3D-камин. Что, собственно, это значит? В него, прямо в него наливается водичка, есть контейнер специальный с водой, куда… Ты просто взяла, то есть да. Я думала, это дерево настоящее. Нет, кстати, по поводу того, что у людей есть куча вопросов, а как же ухаживать за таким камином, здесь нет стекла, не бывает стекла, он не закрыт стеклом абсолютно. То есть он безопасен, да? Безопасен, да. Руками можно потрогать смело. Вот это все моется прям под краном, под водичкой, можно помыть дровишки. Это идеальный просто для семей, у которых есть маленькие дети, потому что можно элементарно не уследить, да, и ребенок безопасный. Абсолютно, абсолютно ничего с ребенком не будет, максимум потрогает холодный пар. И все. Слегка тепленький. Слегка тепленький, потому что нагреваются лампочки, и за счет этого выдавливают пар наверх. Вот и все. То есть он такой тепленький будет. Так что и запаха никакого? Абсолютно никакого запаха. Это самая обычная водичка. Лучше, конечно, не из-под крана какую-то фильтрованную использовать, чтобы камин прослужил дольше, проработал. А так это вот такой
один из самых, наверное, интересных вариантов. Ну, конечно, они бывают разных форм и размеров, потому что есть вот такие модельки, то есть от них остаются только дровишки, их встраивают уже, любят дизайнеры их встраивать уже в какие-то конструкции из гипсокартона, либо какие-то другие материалы используют. Ну, то есть остаются только дровишки. Обогрева уже такого камина нет, но это вот мечта дизайнера, скажем. С ним можно творить разные интересные вещи. То есть это, грубо говоря, начинка, да? Да, это только всего лишь навсего. С ними дизайн, если вы тоже имеете хороший вкус и решили как-то обустроить свою квартиру по-особенному, вот, пожалуйста, начинка. В любое место можете ее приспособить. Все верно. Оль, смотри, значит, следующий камин, который мы рассмотрим, это самый классический вариант камина. Можно его сейчас называть 2D, но вообще это самый стандартный классический вариант. Значит, что такое вообще электрокамин? То есть внутри у нас расположены лампочки, либо это светодиодная подсветка, если это какой-то современный вариант очага. Уже можно наблюдать, да? Это вот это. Да, все правильно. У нас моделька позволяет нам открыть дверцы и посмотреть поближе, что он из себя представляет. То есть это всего лишь навсего какая-то голограмма на задней стенке. Тоже безопасно. Абсолютно. Вот да? конкретно данная моделька не нагревается даже через 20 Знаешь, часов так работы. Потому что выглядит он как будто вот обуглившийся, да, и так, все равно ты понимаешь, что он не настоящий, да, ты понимаешь это мозгом, но все равно, когда ты дотрагиваешься, страшно быть обожженный. Ну, как бы нет, все безопасно. Это, кстати, тоже отличный вариант для детей, для семей, у которых есть дети. Абсолютно. И очень красивые. С этим камином самое главное, абсолютно никакой уход не нужен. То есть, если за... То есть, еще пригодится для ленивых хозяек. Абсолютно. Это самый такой простой вариант, как светильник или лампа. То есть, включил, соответственно, и выключил. Даже есть все. пульт. Это для супер ленивых людей. Вообще, то есть вот, пожалуйста, пульт где-то там в диване прячьте его, он компактно удобный. С пультом это прекрасно. Да. Также есть у нас и обогрев, то есть можно будет рядом с ним посидеть, погреться. Так он еще и греет? Да, он еще и греет, и причем такие камины, они снабжены, вот у нас здесь современная моделька стоит, они снабжены дисплейчиком. Вот, это все можно наблюдать вот здесь. То есть, если мы хотим обогреться, то как на кондиционере, сплит-системе мы задаем нужную температуру. Ты сейчас напоминаешь мне волшебника, который просто такие вещи какие-то рассказывает, и я реально удивляюсь. Это очень интересно. Можно вечно смотреть на три вещи, да, это на огонь, воду и то, как работают другие. Да. Ну смотри, вот тоже привлек этот камин, да, он необычный, во-первых, да, на огонь можно смотреть вечно, но тут еще, видишь, элемент декора, это как кусочки льда, да, как сочетание. Или кристаллы какие-то, кусочки льда, да. Расскажи, пожалуйста, подробнее. Сочетая мои из несочетаемых вещей. Пламя, лед. Ну, собственно, хотел почему про вот эти камины рассказать, потому что это как немножко в отдельную историю можно выделить. Хоть они толком там функциями ничем не отличаются от обычных 2D очагов, но данные модельки пользуются супер бешеным спросом, каким-то популярностью, потому что их можно встраивать просто в какую-то нишу, не используя классический вариант обрамления, не в какое-то там дерево, там камень обрамлять, а просто в стену целиком зашивают. Это сейчас ультрамодно, дизайнеры постоянно такие вещи вписывают. И самое интересное, естественно, что производители не стоят на месте и пытаются чем-то завлечь, удивить клиентов. И вот такие, да, то есть безумно какие-то интересные цвета,
решения, то есть очень интересно, вот лед горит, там, не знаю, вот, то есть можно это все, ну, безумно интересно, красиво. Да, здесь нет слов, здесь одни эмоции, как сказать, куча функций у них еще есть, и таймер отключения, под камин можно засыпать, выставили таймер, и, пожалуйста, засыпайте, он сам отключится, он сам умный, знает, что ему делать. Поэтому никаких проблем. Есть, конечно, такие же модельки с дровами и различные размеры, но самое главное то, что у этих моделей идет такая вытянутая история, длинная, и их можно именно зашивать в какой-то гипсокартон, либо другую конструкцию. Это вот прямо сейчас такое вот последнее веяние моды. Да, это все в тренде. Есть еще какие-то модели, которые... Есть, конечно. Есть еще отдельная история. Сейчас только набирает обороты, хотя ей уже много-много лет. Ее придумали немцы. Это биокамины. Там уже абсолютно другая история. Там горит самый настоящий огонь, но это можно использовать действительно в квартире. Это относительно безопасно, экологически чисто. Да, сейчас все покажу. Смотри, Оль, подошли к самому такому... Я уже, видишь, улыбаюсь, как ребенок, я жду этого момента. К самому интересному варианту подошли мы. Это биокамин. Это такая история, которая тоже подходит в квартиру, в офис, в любое помещение абсолютно. Не требует никаких вытяжек, там, дополнительных каких-то конструкций. То есть все так же легко и просто, как с электрокамином. Даже еще один плюс – не нужно электричество. Абсолютно. То есть самая такая штука независимая. Ситуацию. Да. Выключили свет. Хочется романтики. Темно, романтика, еще и холодно сейчас на улице, да, что же делать? Что мы делаем? Вот, Оля, на примере тебя сейчас расскажу, что делать, а ты, собственно, своими руками... Настолько просто, что может даже... Разведешь огонь буквально за секунду, да, без тренировок. Значит, что нам понадобится? Чтобы не пролить никуда вот эту вот вороночку и, собственно, топливо. Да, биотопливо. Биотопливо для камина. Да, похоже на водичку, пахнет спиртом. Собственно, мы берем и все это дело должны залить прямо вот сюда. Вот прямо берем через вороночку, чтобы никуда мимо не пролить. Значит, у нас достаточно большой биокамин, и нужно заливать сразу, да, в несколько точек. Чуть позже объясню почему. То есть берем и прям по всей длине, вот так вот потихонечку, не торопясь, заливаем все это топливо. Делается это все несложно. Если даже пролили что-то рядышком мимо, ничего страшного. Либо мы это вытираем сухой тряпкой, либо подождем, пока высохнет. Вот и все. Да. И так ответственно. Следующее, что нам для этого понадобится, это, собственно, спички каминные, либо зажигалка. Ну, не самая коротенькая, скажем. У нас есть спички, у нас все дорого-богато. Да, каминные спички самые настоящие. Посмотрите, какие. Вот, да, такие длинные, чтобы не обжечься, чтобы было все красиво. Все вот. Так, ну что? На стиле. Можно, да, начинать? Конечно. Как это делать? Как самые обычные спички берем. Да? Вот так, подожгли. Теперь мы что делаем? Подносим. Это буквально полсекунды. Даже если это все вспыхнет, ничего страшного. Это всего лишь спирт. Было классно, но я испугалась. Вот. А остается подождать буквально 5-7 минут для того, чтобы топливо прогрелось, и у нас будет уже полноценный настоящий камин с обогревом, со всеми вытекающими. Но
В то же время абсолютно безопасно, потому что в натуральном камине летят искры, у нас дым идет, это все нужно как-то вот протопить дымоход, чтобы это все разгорелось хорошо, потом подкладывать дровишки. Здесь у нас дровишки уже лежат, им ничего не будет, они не боятся огня, и здесь остается только вот 2-3 минутки, может быть 5, подождать. Я хочу сказать, что тепло уже чувствуется. Да, тепло чувствуется буквально с первых секунд, но пламя, пока топливо еще не нагрелось, оно такое прозрачное, больше синего цвета, наверное, но это всего лишь временный эффект. Вот мы залили. На сколько часов хватает такого огня? Вообще все биокамины, они абсолютно разные. Их сейчас изготавливают разных размеров, там, форм, цветов даже. То есть вот эту историю можно выкрасить абсолютно в любой цвет, который заказчик предложит нам. Значит, хватает одной заправки у такого среднего камина, скажем, на 2-3 часа работы. Этого вполне достаточно, чтобы посидеть у камина. Это сравнимо с натуральным дровяным камином. Одна закладка дров примерно на 2-3 часа. И еще что хотелось отметить. У данной модельки здесь есть еще такое вот зеркало. Это называется стимолит. Это специальное каленое зеркало, которое зачем, собственно, нужно? В квартирах мы все привыкли экономить площадь, и как раз зеркало у нас увеличивает объем, увеличивает глубину камина, и кажется, что камин какой-то там вот практически бесконечный. То есть это такая хитрость, к которой можно прибегнуть и, собственно, не съедая помещение лишние квадратные метры. Вов, скажи сразу, можно что-то жарить на нем или нет? В принципе, топливо абсолютно безвредно, безопасно. Да, на нем даже можно готовить. Мы не рекомендуем, но если уж вам... Да, если уж прям вот такая ситуация настала, то в принципе можно. Дышать этим всем можно абсолютно, никаких вредных веществ не выделяется. Как ни странно, выделяется вода, что также немножко, но дополнительно увлажняет помещение, и углекислый газ. Мы сейчас дышим, выделяем тоже углекислый газ. Естественно, его здесь просто выделяется больше. Вот и все. Поэтому никаких проблем там с экологией, с вредностью для детей, там, животных абсолютно никакого нет. С видами каминов мы разобрались, но немаловажным остается такой момент, как тип, по которому они могут быть размещены в помещении. Есть, если не изменяет память, фронтальный, встроенный, подвесной, двухсторонний и переносной. Расскажи, пожалуйста, подробнее. Ну, собственно, принципиально работой какой-то камина они не отличаются. Отличаются только действительно есть куча всяких разных размеров, разновидностей. То есть это зависит от желания заказчика, в данном случае тебя, куда же ты хочешь его расположить. То есть можно действительно камин расположить на сегодняшний день, ну, практически куда угодно. Куда... Ну, ты уже рассказал, что есть встраиваемые модели. Есть классический вариант. Классический вариант камина, но еще есть такой вариант камина, как угловой классический, а есть угловой, который, так скажем, современный стиль. Его проще будет показать. Я думаю, мы его покажем, он у нас в зале есть. То есть, когда камин одновременно просматривается и с одной стороны, и с другой стороны, и при этом он имеет такую своеобразную угловатую форму. Это современный вид камина. И когда огонь, собственно, тоже можно просмотреть с нескольких сторон. Вот. Подвесные камины тоже есть, с ними отдельная история, есть нюансы по встраиванию. Вот, это в основном, наверное, все-таки 3D-камины, либо биокамины. Их, кстати, встраивать проще, и там куча размеров, форм есть. С ними проще работать, особенно дизайнеры эту историю любят, потому что там нет никаких ограничений, как у электрокаминов. У электрокаминов, кстати, есть четкие ограничения, именно модельный ряд.
То есть, если мы хотим какой-то электрокамин, и мы выбрали модельку, она не может быть другого размера. То есть, ее нельзя заказать, как-то изготовить большей формы, там, меньше, либо что-то еще в ней изменить, там, дрова на камни поменять даже. Не во всех моделях можно. То есть там есть ограничения какие-то, с ними нужно, скажем, заранее ознакомиться, потому что зачастую бывает такое, что люди уже сделали ремонт, запланировали камин, а потом приходят к нам, а мы говорим, ну извините, ну не можем мы подобрать вам камин, потому что мы ограничены. Решили, да, что камин вам нужен, ответили на вопрос. Да. То есть надо, чтобы камин участвовал уже в планировке, да, ремонта. Обязательно какая-то, в идеале, это определенная модель уже должна вписаться в дизайн, в размеры. Если вы не готовы, либо по каким-то другим причинам не приобретаете заранее его, то нужно четко знать, понимать, что эта моделька есть, что именно ее вы потом впишете. Которые встраиваются, а переносной? Да. Переносной здесь вообще это, как скажем, такая некая, не знаю, игрушка даже, что ли. То есть там никаких проблем нет. Я сейчас продемонстрирую, как это вообще выглядит. То есть здесь только полет фантазии. У нас есть переносной такой вот биокамин. То есть он даже не тяжелый, да? То есть его можно в любую вполне, точку квартиры перенести. Это вот... Вова, скажи, пожалуйста, вот такие моменты наблюдаю, да, как будто там что-то вот тлеет, такие... Да, под дровишками есть такая история, ее, я надеюсь, будет видно на камеру. Это, так скажем, не мы придумали, но мы эту историю сделали абсолютно доступно, недорогой для людей, потому что, расскажу немножко, это такая металлическая леска, которая помещается прямо в огонь. Она начинает накаливаться и дает нам такой вот уникальный, интересный да, эффект. Вот. Она к нам завозится из Польши, стоит безумных денег. Мы придумали, чем ее заменить. Это наш небольшой секретик, но это абсолютно стало доступно. Вообще никак. Ну, по цене, просто сориентирую по цене. Допустим, сколько она стоит? Оригинал стоит около 4000 рублей. И можно приобрести у вас в магазине? Наш аналог стоит 100 рублей. 100 рублей? Да. То есть практически ничего. Да. Практически ничего, но эффект, вау, потрясающий, как бы. Да, потому что так интересно рассматривать огоньки такие пламенные. Да. И еще хочу сказать, если бы я сейчас вот эту мобильную версию нес, да, может, за меня кто-то переживал, пока это делал, если я вдруг споткнусь и, не дай бог, переверну всю эту конструкцию, топливо у нас не разольется и ничего не загорится. Почему? Потому что топочки, которые мы продаем для биокамина, у них есть такая функция не переливайка, можно ее так назвать. Это очень важно. Да, особенно в мобильных каминах. То есть, если сейчас топливный блок даже вверх ногами перевернуть, никуда топливо не денется, ничего не загорится. Это, опять же, очень большой плюс в плане безопасности. И, повторюсь, у этих каминов никаких искр не бывает, никуда огонь не денется, не вылетит. Хочу сказать, что... Да, тепло идет, причем лучистое тепло через стекло, меня тоже все это греет. И также, да, можно погреть руки, он греет воздух достаточно хорошо. Говорил, да, если есть такая необходимость, то, в принципе, можно что-то... Можно даже что-то и приготовить, да. Но это очень классная история, которая работает и на улице, и можно захватить с собой к друзьям. В принципе, если вы живете в частном доме, то такой переносной камин это будет, не знаю, подарок судьбы, потому что можно его взять, вынести во двор, усесться на скамейку, да, и наблюдать огонь, и наслаждаться звездами, да. Благо погоды. Погода сейчас позволяет, да, и небом наслаждаться. Слушай, ну прелесть. Давай еще посмотрим, ты меня заинтересовал именно вот этим угловым камином. Он так
уникален, и что можно с одной и с другой стороны наблюдать. Я хочу прям уже мы сейчас увидеть и показать всем своим перенесемся в комнату. У нас отдельная комната для биокаминов есть, и там все это я продемонстрирую. Смотри, вот что тебе хотел показать, сейчас пользуется большим спросом, угловой камин, но не в совсем классическом его понимании. То есть у нас здесь сейчас установлен макет, такой собственноручно сделанный, грубо говоря. Люди не подумали, видите, нету верхнего короба, да. То есть можно посмотреть начинку, что же находится именно внутри данного камина, да? Да, и это очень важно, потому что у людей миллион вопросов, а как же настоящий огонь встроить в квартиру, а насколько это безопасно, там загорится, что-то испортится. Вот поэтому мы здесь на таком живом примере, скажем, наглядно показываем, да, с таким вот надрезом сверху. То есть изнутри, на самом деле, все очень просто. Берем самый классический способ, негорючий гипсокартон, делаем из него основной короб, изнутри все это утепляем самым обычным базальтом. Это называется базальтовая вата, либо другой, именно термостойкий, жаропрочный утеплитель. Все изнутри обшиваем, все у нас готово, можно вставлять биокамин. Все просто там... сверху выбираем любой короб, да, абсолютно. Абсолютно любой. Это может быть даже у нас дерево натуральное, МДФ, любой вообще мрамор, что угодно. Там есть какие-то мелкие нюансы, которые все это оговаривается здесь, все мы показываем, рассказываем. Каприз, да? Абсолютно любой каприз, любое пожелание. И очень действительно удобно то, что производство таких вещей находится в России. И производители сейчас не вредничают, идут на, скажем, уступки клиентов и делают все, что угодно, все, что вашей душе угодно. Вот на примере вот такого варианта это безумно действительно удобно. Да, очень теплый, да. Жарко, мне стало жарко. Он греет, да, он на помещение рассчитан до где-то от 25 до 50 квадратных метров. То есть им можно еще и обогревать помещение? Да, вполне можно обогревать. Это ощутимо через 20-25 минут работы становится. То есть уже прям чувствуешь, что действительно он мне отапливает. Пару секунд постоять рядом, чтобы ощутить все тепло, которое он дает. И внутри, кстати, все это украшается, опять же, всеми видами каких-то там камней, цвета, размеры, формы тоже разные могут быть. Честно, да, что это не настоящий камень. Настоящий использовать не нужно. Не каждый камень подойдет, скажем так. То есть это декоративный камень. Я так понимаю, что это керамика. Да, это керамика термостойкой краски. И ее можно как бы заказать у нас любого цвета. Также касается и дров. Бывают дровишки керамические, тоже разных расцветок и так далее. Их можно прямо в огонь класть, они огня не боятся. Все, что с ними может случиться, это они немножко подкоптятся, что придаст даже какого-то больше, оригинала, скажем. Вов, и вот пока мы затронули эту тему, я хочу задать тебе еще такой вопрос, может быть, даже немножко каверзный. Вот смотри, мы изучили с тобой виды, типы камина, а стили. Что ты можешь сказать про стили каминов? Стили каминов. У нас сейчас уже давным-давно, 21 век, да, куча придумано стилей, там каких-то направлений. Хай-тек. Что угодно. Шале. Да, названий там миллион, масса, действительно. Что хочется сказать по этому поводу? Любые безумные решения в плане дизайна мы осуществляем, насколько это возможно, да, с нашими ресурсами, потому что стили все перемешаны, и здесь уже четкие грани, они как бы смыты. Сейчас и смешение стилей идет,
И какие-то действительно вещи интересные люди делают, там и зеленые камины там с фиолетовыми обоями сочетая, там и чего только нет. Вот действительно, каждый наш клиент, дизайнер приходит с каким-то своим видением помещения, и вот эти все идеи, их мы можем воплотить действительно. У нас есть для этого производство, как биокаминных вставок, также и обрамлений из МДФ, мы работаем в основном с ним. Натуральное дерево тоже присутствует с мрамором, но его заказывают чаще, потому что когда с заказчиком начинаешь общаться, есть моменты, нюансы, они касаются и, опять же, экономии бюджета, и каких-то еще вещей. И чаще мы уходим все-таки к каким-то вот изделиям, так скажем, менее затратным. Вов, ты держишь в руках такую малышку, но уже за кадром я знаю, что это биокамин. Скажи, пожалуйста, какие фишечки, вот помимо того, что размеры, да, могут быть разные, какие фишки еще бывают у камина? Ну, помимо того, что, да, размеры бывают миниатюрные, цвета разные, есть еще такая фишечка у биокаминов, не у всех, конечно, у наших есть. Это дополнительная опция, но очень интересная. Вот все мы любим, ну, многие, я думаю, посещают баню, сауну, и там использовать эфирные масла. То есть для того, чтобы... Это обычное масло? Да, для ароматерапии. Самое обычное, продается там в любой аптеке, магазине. Устраняет перенапряжение, нервность и депрессию. Во, хорошая штука в нашем современном мире. Значит, что нам понадобится? Нам понадобится биокамин, у которого будут в топливном блоке специальные отверстия для вот этого самого масла. Все очень просто, все безумно. А смотри, какая последовательность? Вот я уже знаю, как поджигать. Так. То есть сначала что мы делаем? Заливаем жидкость. Наливаем жидкость, складываем там дровишки, камушки, если они у нас есть. Перед тем, как поджигать, перед ответственным таким моментом, просто наливаем сюда вот эту всю историю, поджигаем, и в процессе работы биокамина... Дыхание, ели. Да, и снимаем стресс. Вов, расскажи подробнее, пожалуйста, о вот таких вот маленьких, ну, можно их назвать декоративных, Да. но они работают, да? Да. Работают. Скажи, пожалуйста, вот такую штуку можно, вот средняя цена, вот, грубо говоря, сколько такая штука стоит? Ну, примерно от 2500. То есть это реально? Камин это реально меньше, чем за 3000 рублей. У вас дома может быть настоящий биокамин с настоящим огнем. Нет, я просто хочу сказать, что это реально может стать хорошим подарком. Вот у всех у нас есть такие заморочки, когда мы, ну вот, не знаем, что подарить директору, начальнику, вышестоящему там руководству, да даже другу, у которого все есть, ну, грубо говоря, да. И вот, пожалуйста, маленький декоративный камин, который можно поставить в любую точку квартиры, даже на рабочем столе, и в обеденный перерыв наслаждаться видом огня, да? Все верно, да. На самом деле сейчас эта история очень-очень популярна в преддверии праздников, таких там, как 23 февраля, 8 марта, Новый год или какие-то там такие, скажем, узкопрофильные праздники. У нас приходят организации и заказывают биокамины, прям бывает на всю компанию, там, не знаю, из 15 человек. То есть можно заказать эту историю с логотипом каким-то даже, да, с гравировкой, в стилистике, в какой-то, не знаю, там, в виде даже фирменного знака вырезать этот биокамин. Это безумно круто, это абсолютно недорого, и это такой уникальный, интересный подарок. Не избитая какая-то там история, не знаю, с бутылкой коньяка. Там. Да, я возьму себе на заметку, кстати.
Скажи, пожалуйста, а какие вообще часто задаваемые вопросы тебе задают клиенты? Вот с чем ты сталкиваешься ежедневно в своей работе? Да, есть прям небольшой список вопросов, но он есть, который задает практически каждый человек перед покупкой камина. То есть первое, самое главное, это цена, самый первый вопрос. То есть человек увидел где-то картинку в интернете, там в Инстаграме у нас, либо даже вот здесь, ну, в магазине у нас ценники везде висят, это все понятно. Если, допустим, в интернете человек увидел картинку, ему понравилось, он спрашивает цена, но цена складывается у камина из нескольких факторов на самом деле. Так как у нас камины, скажем, не серийные, это все по большому счету штучное производство, то у каминов может быть много расцветок. На стоимость влияет цвет камина, на стоимость влияет, естественно, габариты камина. И самое важное – это вставка. Начинка. Начинка, да. То есть, когда человек видит картинку, допустим, там, возьмем образно 70 тысяч, называем стоимость, человек говорит, и у меня совершенно другой бюджет заложен, я бы хотел уложиться в 45. На самом деле можно уложиться и в 45 тысяч с таким же точно дизайном. Просто при этом мы должны на чем-то сэкономить, но не в плане качества, а, допустим, просто выберем очаг меньше по цене, возможно, немного других габаритов, где-то функции можно поурезать, которые, в принципе, не каждому и нужны. То есть, не экономя на внешнем виде, на качестве, мы можем сыграть за счет вот этой самой начинки, вставки и подобрать камин именно в тот бюджет, который заложен. Вот и все. Поэтому, когда люди спрашивают цена, здесь можно просто задать обратный вопрос. А что вообще вы хотите от камина? Просто вот как на картинке? Или все-таки мы с вами подберем, как это нужно? Сегодня, да, что он может быть не только элементом декора, но также еще и обогревать. Мы выбираем корпус основания, а потом уже выбираем начинку. Соответственно, это точно так же, как с духовкой происходит. Соответственно, мы можем выбрать начинку по цене достаточно приемлемую, либо наоборот мы хотим там полный набор функций, там, и чтобы было все прям вот супер-пупер, чтобы все у нас было включено. Соответственно, один и тот же камин может стоить очень разных денег. Поэтому при выборе камина уделяйте вопрос и внимание как раз начинке тоже. Для этого мы, собственно, и работаем, чтобы все это показать и именно рассказать и проконсультировать таким образом, чтобы вы и не переплатили, и получили то, что действительно вам нужно, то, что вы хотите. Что с появлением всяких гаджетов мы стали все немного ленивыми. И для того, чтобы приобрести камин, достаточно, лежа на диване, зайти своего гаджета и выбрать его. Вов, скажи, так ли это и можно ли купить камин, не выходя из дома? На самом деле, да, можно, и действительно это достаточно часто происходит, потому что сейчас настолько, скажем, все мы заняты своими повседневными делами, и для того, чтобы приехать действительно куда-то в магазин, проконсультироваться, выбрать что-то, не так много времени. И сейчас тенденция такая, что люди после того, как сделав все домашние дела, накормив там детей, уложив их спать, заходят в интернет и действительно выбирают и приобретают вещи. Так происходит и с нашей компанией, то есть мы камины продаем круглосуточно. То есть к нам можно зайти на сайт или в Инстаграм и действительно и в 12, и в час ночи постучаться к нам, то есть задать какие-то вопросы, мы полностью проконсультируем людей от и до. То есть покупка такая же точно, как и в магазине, потому что мы можем онлайн сделать экскурсию, показать камин со всех сторон, показать цвет, что умеет камин,
И самое главное, безопасная покупка. То есть нельзя бояться и не нужно уже интернет-покупок, потому что 21 век, и это нормально. То есть в режиме реального времени ты консультируешь человека. Абсолютно если верно. нужно, сделаешь необходимые фотографии, да, то есть ничем от обычной консультации вживую интернет-консультация не будет отличаться. Ничем, кроме того, что двери нашего магазина получаются открыты круглосуточно, и ехать сюда абсолютно не нужно. Человек может, находясь на Дальнем Востоке, связаться с нами и приобрести камин. Скажи, пожалуйста, а кругозор без проблем. только в пределах нашей страны касается? Нет, на сегодняшний день мы уже в этом году отправили камин относительно недавно в Минск, и я надеюсь, он скоро доедет туда благополучно, в Грузию, в Казахстан, то есть в страны СНГ мы отправляем. Обширно, да? Точно, да, абсолютно. Причем, кстати, страны СНГ вообще никакими там налогами и препонами, ну, то есть там нет никаких проблем. Что ты живешь в России, что в Беларуси, разницы нет, оплата точно такая же, получение товара точно такое же, никаких проблем с этим нет. Также можно отправлять, конечно, и в другие страны. Там есть нюансы, моменты, но это все решаемо, это мы все оформляем за клиента. И купить можно, в принципе, да, отправить в любую точку нашей планеты. Вов, благодарю тебя за эту консультацию. Это даже не консультация получилась, а настоящая инструкция по применению. И с твоего позволения я оставляю все твои контакты, это Инстаграм и ссылку на сайт под этим видео, чтобы все, у кого возникли вопросы, могли напрямую уже обратиться к тебе за подробной консультацией. Надеюсь, вам была полезна эта информация. До скорых встреч. Всем пока-пока.